Девочки, показываю, как выглядит лучшая рекомендация вообще без каких-либо слов. Смотрим сюда. Витамин С, в котором осталась последняя таблетка, новый, точно такой же витамин С. 2 последних пакетика моего любимого коллагена. Та-да-да-дам! Новая запечатанная коробка точно такого же коллагена. Старый витамин D, новый витамин D3 в формате спрея. Сыворотка для роста волос, которая закончилась, и точно такая же новая сыворотка. Обожаемый увлажняющий крем для тела, пустая баночка, точно такая же новая запечатанная упаковка. Вот это я называю самой лучшей рекомендацией. Я действительно вам рекомендую и советую только то, чем пользуюсь сама, что мне очень нравится и что я, как видите, покупаю повторно.